Что вы бачите перспективу в от телей проблемы, над которой вы и яку вы показали на своем мастер-классе? Перспектива развития дальше проблемы, над которой вы работаете и которую вы показали на мастер-классе. Ну, кому нужно двигаться дальше? Я, я думаю, те приемы, которые на мастер-классе ну, я показала, они очень актуальны для современных детей, потому что дети сейчас очень мобильны, они очень технически образованы, им это интересно. И им, и, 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 ну, они заинтересованы, мотивировать их на эту деятельность не нужно. И учебный материал, который мы выполняем, гораздо больше и шире, чем на обычном уроке. То есть э, вот то, что сейчас есть в плане объема материала, да, вас не устраивает, и вы считаете, что на дальнейшем да, я правильно поняла? Да, это интер интерактивность, объем и темп. Дякую, У ласка, скажите, пожалуйста, на каких этапах урока а, вот вы э, предлагаете использовать э, работу с планшетом? На самых разных это и актуализация, это честный счет, это закрепление. Я смотрю на первых этапах, как дети поняли, усвоили. И, конечно, итог урока, да, то есть тестирование или какие-то задания могут быть. Спасибо. Какие программные средства вы самостоятельно подготовили для? обучения наших Ну, у меня очень много. Я владею тремя интерактивными досками. У меня есть и опубликованные пособия, и в доске я уроком готовлюсь. Эти уроки тоже в онлайн сохранены, сохранены все, и я могу с коллегами обмениваться. Ну, ленинг апс и разные интернет-платформы, которые я использую. Скажите, будь ласка, Олена Павлівна, у вас планшеты. Вони есть у каждого учня в личные, да. Личные. А як вы решили эту проблему с батьками? Я родителям предложила, я показала, что я умею владеть такой, я владею такой технологией, они согласились. Це тільки у вашому класі? Чи я у школі так запроваджу? Ні, только в А у вас тема створення персоніфікованого інтерактивного навчального середовища для молодших школярів. Які ще методи приема вы ви використовуєте, крім цих, яких ви показали? Ну, у нас є среда, это блог, который нам допомагає, блог в інтернеті, который ми дуже с родителями общаемся, задания выкладываем детям. Дети работают над проектами с помощью блога бу класса. Ну, я даже... Я даже... Ну, які ще інтерактивні навчальні середовища для молодших школярів? Як ви ще його створюєте, крім планшетів? Ви розумієте, ця вот платформа включає дуже багато. Там і спілкування, і перевірка. Ну, работ, и дидактический материал, и дифференциация. Я на базе информативно-коммуникативных технологий. А, ну, традиционные методы обучения и опыты, эксперименты, и наглядность обычную. И я очень люблю интерактивные методы работы в группе, перевернутый класс могу использовать. То есть... Да, извините. Скажите, пожалуйста, Елена Павловна, у Вас прозвучала дифференциация в обучении. Сколько учеников в Вашем классе есть, воздействуя на эту дифференциальность? Сейчас в классе 30. В первом 32 ребенка было. Но вот когда я даю детям задания, я печатаю их обычно на бумаге, да, чтобы все-таки здоровье сберегать. У меня тоже здесь факторы очень важны. И дети работают в своем темпе. И я оказала такую точечную помощь при затруднениях то есть вот в этом дифференциации надо это самостоятельно работать то есть кто-то решает шесть заданий кто-то два с кем-то я могу просто сидеть разбирать эти задания и таким вот образом каждый работает в своем темпе каким тем бы Ну, очень часто у нас с детьми изначально идет договор какие задания сколько стоит могут могут и так оцениваться Елена Павловна, скажите пожалуйста есть ли отрицательные Лошебными. и да. какие именно? То есть. Э, нельзя время, э, ну то есть оно должно быть дозировано, э, дети, перевоз... дети, перевозбуждаются. дети Ну, по времени Ну и я 5-10 минут максимум использую и не каждый день, и не на каждом уроке. То есть я стараюсь но временные рамки э, с, да. после, ну, в пределах тех норм есть. Еще. Так, еще. Это такая, это такая игрушка, которая является, ну, для детей. Она лежит на парте. Некоторые дети относятся спокойно, для некоторых это искушение. И с этим тоже ну, приходится проводить беседы и, ну, как бы тоже останавливать дети, детей. А бывает ли в классе, вот я продолжаю, да, по своему вопросу уточнения может ли вызвать в классе смеха потом обиду то что ошибку одного увидели все и он может показать что это была его ошибка не <тер Help> такие вот моменты межличностные отношения нет вот понимаете вот эта платформа она же для специальных для учеников и она анонимная я только спрашиваю детей могу ли я посмотреть Могу ли я открыть фамилии? Если мне дети разрешают открыть, я открываю. Если нет, я их вижу на своем экране, на глаз это не демонстрируется. Спасибо. Скажите, пожалуйста, Вы сказали еще о простой дифференциации. За какими критериями Вы дифференцируете детей у урока? Ну, по разному. Темп, темп работы разный. Есть, конечно, дети кинестетики, которые эту задачу через руки пропустить, ну, например. Ну и, конечно, есть дети, которым нужно творческий, творческий уровень дать, да, ну, в зависимости опять же, от бюджета, предмета. А, Кроме темпов, какие да, еще индивидуальные особенности система восприятия я сказала да то есть вот угу. темп темп работы ну даже затрудняюсь ну, а а визуальный... да но да, я уже сказала да, да. Будет чтобы восприем